Давным-давно в далекой-далекой галактике я писал пост в ВКшечке по поводу того, что будет, музычка. А точнее, компиляция на этот раз типа за 2017 год и кое-что еще. На том я очень надолго залип. И больше ничего не писал, неспешно, очень-очень редко выпускал свежие начиточки. Ну, еще засрал канал всякими видео, основательно засрал канал всякими видео из Silent Hill Origin для PSP-шки. Но сейчас не об этом. Я наконец-то допилил компиляцию, которая, в общем-то, оказалась не совсем и компиляцией. Весь материал, который был наработан за 2017 год, никак не хотел ложиться в одно звучание, в какой-то один альбом. Я долго на эту тему мучился и изначально даже думал, что это будет, может быть, каких-то небольших, средних по продолжительности, там, 3-4 трека. Что изначально и было. Даже более того, перед тем, как я писал еще прошлый пост об этом, так оно и было. Потом я переслушал это все, посидел, так подумал и понял, что получилось какое-то говнище. Что с этим говнищем делать, непонятно. В итоге я плюнул на все, не стал делать никаких начиток и занялся любимым делом, ну то есть музыкой. Вышло так, что я переделал значительную часть вообще переписал, поэтому не совсем получается это как бы и компиляция, не совсем как бы за 2017 год. И получилось аж целых 8 дорожек, при том 3 из них вываливаются за 10 минут. И из этих 8 дорожек от прослушивания 3 я вот прямо радугой кончаю. Так они мне нравятся. В общем-то, от материала 2017 года там остались некоторые исходники, но это полностью пересведенное, переобработанное, частично там перезаписанные вещи. В общем-то, это получился такой отдельный альбомчик. Вещь в себе такая, назовем так. Полноценная и самостоятельная. Название я ей придумал вообще от фонаря, сложив просто название 2 разных треков. Поэтому получилось это так. Red Pattern 7102. Вот как бы и все. Сегодня я наконец-то дооформлял кое-какие моменты и забросил это все на присвоение кодов, авторских прав и прочего-прочего дерьма. Если все будет происходить очень неспешно, то релизик будет аж на 1 мая. И Ленин всех позвал на 1 мая и поволок свое бревно.